Привет всем на канале Нотик. Попало в руки к нам вот такое вот устройство в небольшой коробочке. А что это такое? А это клавиатура. Это клавиатура от малоизвестной фирмы Keychron. Keychron K3 конкретно модель. Это беспроводная клавиатурка, как вы понимаете, очень маленькая и компактная. И в чем тут, собственно, достоинства все основные? Ну, понятно, компакт-дизайн тут написано. Двойная совместимость Mac и PC. Может использоваться как проводная и как беспроводная. Это прикольно. Можно сразу 3 девайса к ней подключить по Bluetooth. И быстро их переключать, я так понимаю. Долгая жизнь от батарейки. Написано 2 недели без подсветки. А значит, еще есть подсветка. А вот следующий пункт идет, это Light Effects. Подсветочка есть. Ну, давайте поглядим, что же это за такое делается-то. И что это за Keychron K3 клавиатура. Она, кстати, не дешевая. То есть, если кто-то думает, что это какой-то такой, знаете, типа с Алиэкспресса, не пойми, что прислано, то это не дешманская вещь, надо сказать. Поэтому должна быть хорошая. Сейчас поглядим, насколько она хорошая. И она механическая. Что немаловажно, это беспроводная механическая клавиатура. Механика это дорого-богато, правда, она обычно громко щелкает. Так, книжка с бумажкой. Книжка, ой, книжка длинная, книжка длинная. Книжку надо читать, когда что-то не получилось уже. Вот когда не получилось, тогда можно в книжку смотреть. Клавиатура. Ох, что это, что это? Тут еще много всяких ништяков. Давайте-ка от всего этого избавимся. Это что это такое? Это, я подозреваю, выдергивать клавиши. Это дополнительные клавиши. Сейчас все посмотрим. Это я не понимаю. Ну это проводок, а вот это какая-то держалка для проводка. Думаю, найдете ей применение. Зарядка по Type-C. Ну, соответственно, также она будет работать и в проводном режиме. Такая вот клавиатурка маленькая. Давайте ее взвесим. Весит у нас клавиатурка 393 грамма. Ну, это довольно легко, особенно учитывая то, что у нее есть аккумулятор встроенный. Ну, еще легкая клавиатура. Ну, вообще-то беспроводная клавиатура должна быть легкой. Включить ее надо бы, посмотреть, что тут будет дальше-то. Провод толстенький. Type-C. Включили. Ноутбук у нас тут есть. Сбоку за кадром. Опа. Ну, сейчас я к вам разверну, чтобы было видно, что работает. А работает ли, кстати? Не работает. А знаете, почему не работает? Потому что нужно включить режим. Вот здесь есть переключатели режимов. Windows, Mac и Android. Ну, это, я так понимаю, расклад клавиатуры будет слегка меняться. А вот здесь есть переключатель Bluetooth, Off и Cable. Вот сейчас был Off, то есть выключено. Включаем кабель. О, все загорелось. Заработала клавиатурка-то. Что здесь есть интересного? Ну, здесь, естественно, есть мультимедийные клавиши, они через FN работают. Тут все понятно, как на любой другой клавиатуре. Здесь можно настроить сразу Bluetooth, почему бы нам этого и не сделать. Сейчас мы быстренько сделаем Bluetooth. О, мы сделали Bluetooth. Теперь без всяких проводов. Работает. И подсветка. Подсветка здесь только белого цвета. Любопытным является то, что здесь есть куча всяких разных вариантов этого свечения. То есть разные мерцания, переливы и все остальное. Но, если честно, не очень понятно, зачем это нужно. Потому что, скорее всего, вы либо будете пользоваться подсветкой, либо не будете пользоваться подсветкой. А вот все эти эффекты, наверное, это все-таки баловство. Особенно учитывая то, что она же не разноцветная даже, а чисто белая. Клавиатурка громкая, как вы можете слышать. То есть, если вот ноутбук, это клавиатура. Но зато здесь механика, то есть должно кучу нажатий все это дело выдерживать. И в целом она, мне кажется, довольно прочная. А знаете, что щелкнуло? Клавиши. Здесь же можно менять клавиши. Вот сейчас об этом поговорим. В комплекте есть разнообразные дополнительные кнопочки, но они нужны в зависимости от того, какую машину вы используете. Mac, Android или Windows. И вот этот вот прибор, он нужен именно для того, чтобы эти кнопки выдирать.
То есть ты берешь так вот, оп, подщелкнул, ну вы поняли суть, и поменяли на другую. Но могу сказать, что на самом деле этот прибор даже не обязательно нужен. Потому что, как вы можете видеть, я без проблем эти клавиши отстегиваю и без всякого прибора. И это на самом деле небольшой минус, потому что, как вы понимаете, раз они без прибора всякого элементарно отстегиваются, то вы их сможете потерять. То есть вы можете как-нибудь случайно... Не, ну так вот они не вываливаются. А я вот, можно щелбанчиком выбить, и кнопочка улетит. На мой взгляд, могли бы закрепить они клавиши посерьезнее, потому что, ну, раз прибор-то все равно дали, то могли бы и потуже. В остальном же это, ну, Bluetooth клавиатура, с ней все понятно, с подсветкой. Кто любит механические клавиатуры и кому нужна Bluetooth клавиатура, те можете присмотреться. Еще забавно, у нее есть функция, это через FN 1, 2, 3 можно менять устройство. То есть можно одновременно подключить к 3 девайсам, ну, например, телефон, ноутбук и, не знаю, планшет, настольный компьютер. И клавиатура будет одновременно со всеми тремя синхронизироваться, а вы просто будете через FN 1, 2, 3 подключаться к нужному устройству. Это может быть удобно. Например, когда на диване лежишь с телефоном или ноутом, а десктоп стоит на столе, и тебе хочется тоже к нему подключиться, что-нибудь набрать. Ну, как-то вот так, не знаю. Кому-то, может, виднее будет, как этим всем пользоваться. Вот такая вот клавиатурка. Я ей, честно говоря, уже попользовался между кадрами, как говорится. В целом, лежать на диване с ноутом довольно прикольно. Я пользовался каким образом ей. Вот ноут на коленях держать лежа. Не всегда удобно, потому что он тяжеленький. Но его можно положить где-нибудь рядом, а на колени положить эту клавиатурку и с нее что-то набирать, а в экран глядеть, соответственно, в ноут. Ну, а я благодарю всех за внимание. До новых встреч и всем пока.